В ремонте очередной сверлильный станок. Поставил на него патрончик, все работает, все сделано. Тут феноль презировал, но это ничего интересного. Вопрос такой: не лезет ключ. Ну, не родной, покупного еще больше, вот этот пиптик. Есть вот такая классная штука. Ключ эксцентриковый или какой, я не знаю точно его название. Надевается на патрон, а потом рычаг давится. Нужно или ставить что-то в отверстие и стянуть, или придерживать за шкив. Таким образом можно легко затянуть сверло.